Познай тишину. Очистительное пламя! Кулаки Фрельорда! Цикл начнется заново! Нас не сдвинуть! Мы не устанем! Кулаки Хираны! Мы чувствуем твой гнев! Ты станешь пеплом! Мы не сдаемся! Воду нельзя удержать! Клыками и когтями! Хочешь сразиться? Насилие по необходимости! Наша ярость безгранична! Духи, направьте мою руку! Останови мысли! Примирись со своими богами! Удар середины лета! Прими смерть! Сила духа! Ни шагу дальше! Бескрайний мрак! Зияющая бездна! Эту тварь нужно уничтожить! Чудовище! Я вырву из тебя бездну! Мне хорошо знакома ярость дракона! Душа дракона воплощает саму жизнь. Я иду по пути, выжженному драконьим пламенем. Позови дракона, и он ответит пламенем. Глядя на тебя, самому хочется попрыгать. Гордый нрав, отравленный дух. Твой дух в ловушке, Герольд, но я его освобожу. Я выпущу тебя из темницы, Герольд. Бдительный страж, надежный защитник. Я использую твой дар во благо. Твердый снаружи, хрупкий внутри. Расколотый камень можно сложить заново. Волки мрака воют, они голодны. Ваши души насытятся, волки. Рассерженный Остроклюв кричит от ярости. Мать Остроклювов защищает свое гнездо. Благослови мой путь, пугливый краб. Прости мою жестокость, маленький краб. Я заканчиваюсь. Я начинаюсь. Последняя загадка жизни. Разомнемся? Ты мешаешь духам. Твоя жертва исцелит эти земли. Твои мысли звучат слишком громко. Некогда болтать. Тебе не сломить волю Фрельорда, Эш. Ему нужна борьба. Покажи, чему ты научилась, Карма. Ли, мой брат по духу, покажем настоящее мастерство. Я подвел тебя, Сэджуани, но я искуплю вину. Верни мне Сэджуани, Валхир. Или я пущу в ход когти и клыки? Откуда этот ветер? Будешь зря скалить зубы. Выбью. Может, в следующий раз. Падай, как листья с лозы. Цикл продолжается. Необходимая жертва. Переродись. Вернись в землю. Покойся с миром, Эш. Великий зверь заслуживает достойной смерти. Я все еще слышу стоны зверя. Враги ликуют, а надо бы горевать! Ты многому научилась, Карма. А в следующем бою узнаешь еще больше. Отличная тренировка, Ли. Сэджуани, мне очень жаль, что до этого дошло. Я не хотел. Я освобожу тех, кого ты поработил, пронзенный тысячу мечей. Бу-ху! Духи первых земель, предки яницев, странствуйте со мной. В Фрельорде спокойствие означает смерть, а в Ионии — жизнь. Чувство вины идет за мной, как тень. Но мне нельзя оглядываться. Карма, да направит нас обоих дух Ионии. Ли, мой брат по духу, мастерство приведет нас к победе. Я подвел тебя, Сиджуани, но я искуплю вину.
Я чувствую, как ты пытаешься захватить мой разум, Балхир. Этому не бывать. Иней, лютый мороз и воющий ветер. Я дома. Дух Ионии много страдал, но со временем раны станут шрамами. Рождение, смерть, перерождение. Мы все должны пройти этот цикл. Даже если дрогнет сердце, наш панцирь останется крепким. Пока я жив, я буду нести на плечах всю тяжесть этого мира. Обучая новобранцев Хираны, я и сам научился терпению. Мы с матушкой и медведицей защитим этот мир. Мы с тигром идем на охоту в горах. Наши когти остры, наши души рычат. Имя дает огромную власть. Многие духи открыли мне свои имена. Будь как вода. Приспосабливайся, но не уступай. Имея силу, не спеши применять ее. Мы сражаемся, чтобы защитить своих. Мы идем по стопам судьбы. Я уступаю все и ничего не забираю. Мы охотимся в одиночестве. Вместе со мной странствуют духи Ионии. Возрождаемся из пепла. Мы вращаем колесо жизни. Кто посмеет нам противостоять? Сосредоточься. В нашем сердце можно найти приют. Я следую за тобой, летняя драконица, объявшая весь мир. Странствуя вместе с духами, начинаешь понимать их нужды. Мир — это хор голосов, и один из них — Фрелиорд. Мир духов, мир смертных, я странствую в обоих. Я прохожу сквозь границы. Я усмиряю хаос мыслей. У меня нет своего племени, нет дома. В гармонии все живое процветает. Духи, укажите мне путь! Мы — хранители жизни и смерти. Умение владеть собой — великое мастерство. Пока в мире нет гармонии, отступать нельзя. По нашей воле сдвинется мир. Все звери склонятся перед нами. Я разделю судьбу Ионии. Кровь кипит в наших жилах. Тишина — это благо. Нашу волю не сломить. Мы гнемся, но не ломаемся. Странник духов должен знать предел своих возможностей. Внутренний покой. Внутренний покой. Покой. Отступление — это еще не провал. Мы залечим раны и вернемся. Я все. И я ничто. Мой дух соединился с телом. Жизнь, смерть, и то, и другое временно. Моя душа отдохнула. Попробуем еще раз. Мы умираем. Мы возрождаемся. Медведь вышел из спячки. Пробуждение весны! Мы заботимся о своих. Матушка-медведица! Спокойствие медведя! Медведь, пробудись! Весенний рев! Тигр вышел на охоту! Осенний ветер! Крадущийся тигр! Помощь не нужна! Сила тигра! Тигр, пробудись! Осенний рык! Феникс возрождается из пепла! Мы вечны! Сияющий Феникс! Пламя лета! Феникс!
пробудись! Вай! Полет Феникса! Вай! Летняя песня! Черепаха показалась из панциря. Стабильность и сила. Зимний поток. Невозмутимость черепахи. Черепаха, пробудись! Зимний зов! Мудрость черепахи. Ты не утолишь свою жажду победы. Меньше лай, больше кусай. Ah! Ah!